Дико і страшно звучить слово війна у 21 столітті, коли вже майже 80 років після перемоги над нацизмом сталою є карта світу. Але хижа, кремлівська зграя, вирішила, що може вершити долю світу і кроїти кордони на свій розсуд. І ось маємо результат нахабна підступна агресія, що вилилася у безглузде кровопролиття під назвою АТО. А фактично у війну! Скільки горя, скільки скалічених тіл і душ принесли так звані рятівники і ополченці, керовані Москвою. Саме заради того, щоб жахи Руської Вісни не докотилися до нас зараз там, на передовій наші захисники, герої, яким ми будемо вдячні повіки, я дуже сильно не хотів, щоб. це... Прийшло сюди, в Запорожье. Тому що, якщо увидеть ту Красногоровку или Лімарінку, це дуже тяжело. Це нищета, голод і розбиті ну, такое состояние. І по большому просто дуже не хотілося десь видіти. Тих, хто боронить нас від ворога, називаємо героями. Але героями є і ті. Хто на них чекає. Адже матусі, що провела сина на війну, не легше, ніж йому там, на лінії вогню, бо немає жодної миті, коли б серце було спокійним, щоб не було думки, як він там. Людмила Леонідівна Дунай пройшла іспит очікуванням сповна. Здавалося б, син Євген вже вдома, живий і здоровий, але спогади про те, як проводжала і чекала його з війни, і досі викликають сльози. Не могу забыть. Он когда пришел, сказал: "Мам, вот у меня повестка. Я все-таки допросился. Нет, меня призывают. Вот повестку принесли. мама прямо на завод повестку принесли. Ну что, был, без, без сна, была ночь, но я понимала, что тут, знаете, как, как говорится, совпало все у него и желание и необходимость. И когда он мне сказал: "Мама, ну кто, если не я?", я поняла что я ничего изменить не могу, я должна не только смириться, я должна даже его поддерживать. И вот, вы знаете, когда мы посылали передачи, собирали продукты, одежду и отправляли туда сунками с волонтерами, то когда звонили, и хлопцы начали украинский мови, казали «Дякую вам за все». Влади, было так приятно, и ты понёс эту часть вот этого огромного целого в маленькую часть, которая вносит в лепту победу нашей страны. Евгений Дунай, командир минометного розрахунку 28-ї механізованої бригади, потрапив у зону АТО у третю хвилю мобілізації. Розповідає про це абсолютно спокійно, ніби говорячи «Якщо не я, то хто? По большому счёту, это мобилизация попал, по работал на заводі. Ну, а у нас военный стол, как бы там, особо не этот. Ну, позвонили с работы на выходном, сказали, надо в военный, в военный стол зайти. Взял военник и паспорт. Поехал на завод, там сказали повестку пройти эту медкомиссию на переобучение. Приехал наш в Ленинский военкомат еще на то время. Как бы, ну, медкомиссия там, все такое. Ну, а потом уже сказали, что в зону, там, набирают этот и в зону АТО. Не було такого, що там в голові а, там не, було, ну, так, ну, не то, що даже паніка, а то, що відказувати ну, біжати кудись, і скриватися. Как не було цього всього. Просто ну, треба, так треба. Людмила Дунай зізнається, за той час, поки Женя був в АТО, повністю посивіла. Жила від дзвінка до дзвінка, почує голос, заспокоїться, а покладе слухавку, і серце знову стискається. Головне, повертайся до мами, де стансуючи за видно колом. Мати і душать і дружать до мами, що пахнуть, ніжністю на корлоном Повертайся, Овне, повертайся, Овне, повертайся, жив. Саме головне, жив, здоров. Он был ранен, хотя мне так и не сказал. Он даже не ушел э, от ребят. Он в лазарет ближайший ездил, э, ему делали перевязки. У него было сквозное ранение, ранение руки, но он даже не сказал. «Мам, я пальчик повредил, мне там пальчик на, зашили прямо на передовой, но я там просто…» я, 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 «Ты сейчас где?» «Там мне перевязочку сделали, э, пальчик повредил». То есть была контузия легкая, конечно, как он говорил, но… Очень часто замечала, когда он первые месяцы приходил и закрывал все окна, шторы, зашторивался, чтобы не шума. Вот еще не мог адаптироваться. Но, слава богу, очень много людей пришло на пошло навстречу, помогали в адаптации, поддерживали. И друзья, конечно, окружали его. Но опять-таки, самая настоящая дружба вот, действительно была там. Вина Це постійна небезпека. Але навіть до неї наші бійці звикають. Окрема тема для них це солдатський побут. Євген Дунай вважає, що їхній бригаді пощастило, жили у більш-менш принадних умовах, на відміну від тих, хто взагалі не мав даху над головою. Я скажу, що у нас були просто відлічні умови на той момент. Ми були, обще наша база на бувшому... бекормовом заводе так что у нас были условия мы как бы там эти лежаки сделали себе там пособирали в общем были как-то условия у нас были матрасы там еще ну жить Какая можно крыша было да на крыша над головой была и как-то ну и защищенность была как бы. не а так как у в некоторых посадках. да в посадках там было я мы ездили на передовые ну как куда дальше, там, где наши стояли, надо было, ну, проще сказать, наверное, военную задачу выполнить. У нас была задача там, допустим, там часто у них появлялись такие маленькие блуждающие минометики. Они стоят на машине, восьмидесятка там, и они когда едут просто по дороге, начинают вкидывать. И вот это по всей линии огня, нач... ну, разграничение начинает бомбить просто. И вот надо было их как-то ловить. Поэтому иногда Делали их, загоняли так, в такие места. И вот когда выезжали на эти передовые, вот там условия, конечно, у парней были ужасные. Там, в принципе, есть видео на ютубе, я недавно опять его смотрел. Э, не помню, как правильно называется, засекреченная 28-я бригада, что ли. Командир бригады тогда никого не пускали. И там околицами везли журналистов, показывали эти условия. Как парни врывались, а там просто земля, я даже не знаю, как ее назвать там. Буквально там полметра прорываешь, а потом кирками выбивали себе между деревьев, между этих посадки, там, глина, там, я даже не... Как бетон просто, затоптан на такой степени, что там ужас. И вот после этого передачи, опять же, спасибо журналистам, что да волонтерам приехали, показали. Буквально там, я не знаю, прям в этот вечер уже приехали там два экскалатора, и там хотя бы хоть как-то им вырыли это. Потому что они в голом поле сидели там, их просто... В поля полі їх там можна, ну, просто розстрілювали. У кожного бійця на передовій є свій позивний. Євген отримав для себе дещо несподіване ім'я. Мікі. Ось яке пояснення дає йому мама, і він сам. Почому Мікі? Не знаю, навіть прозвали. Може, ти залишив, може просто те, що добре. Його взагалі називали щасливчиком. У нього і позивний був Мікі. Микки Маус, это мышонок, который все время боролся со всеми этими котами, которые нападали на маленьких безобидных мышек. И вот его называли еще у него такие ушки, большеватенькие, такие аккуратные, но большие, как у мышонка, И вот у него поза мной был Микки. Он был очень отчаянный, очень бесстрашный у меня парень. Такой всегда он боролся за правду, всегда он везде все доказывал. И вот это, то что вот нужно бороться, доказывать правду, защищать страну, вот это он через все вот это провел, пронес с собой, и ребята ходили только с ним. Вот мы пойдем с Микки, так что иногда он сутками не спал, потому что вот они выходили в дозор с одной с одними одним, одним ребятами, возвращались, а вторые ребята говорят, мы с Микки пойдем, и ему приходилось снова с ними идти. Евген Дунай пугается, что действительно, он наиболее опасный. В ему помогала какая-то высшая сила. А може, то була просто мамина молитва? Надо просто чуйка спасала. коли надо було уїхати чи уйти, пару разів було, що градами ми отработали і туда же буквально через минуту гради падали. Ми просто за пару минут успевали вот этот міномет, 360 кг, там втроєм, вчетвером закидывали на Урал, просто уезжали. І туда же летели грады, там по 20-30 по снарядів ложилось в полі. Очень часто ощущал то, что, вот, он так говорил, ангелы-хранители у него мощные. Закрывали вот его своими крылами. И он считал, что именно вот дед и прадед именно его и закрывали. Особенно, когда попали в, в, в котел под Авдеевкой. И очень тяжелый был бой. И когда на них пошла, пошла уже тяжелая артиллерия, а у них стреляла и пошла тяжелая техника, танки. А у них в рожках вот, даже патронов не осталось. И они уже, он уже говорит, мам, я уже мысленно с тобой попрощался то тогда э, откуда появились ребята вот из правого сектора, как они его оттуда выхватили, где-то сверху ударила, говорит, зенитка, э, накрыли они э, этих ой, сепаратистов и э, буквально вытащили, э, мухи так называлась, у них какая-то техника, даже не разбираюсь, вот, на, мухи вытащили его из их обоих всех под обстрелов. Надо сказать, что вот я ощущала, ощущал, везде взрывы, везде вот пули свистят. И самое страшное, не боишься взрывов, боишься свиста вот этой пули, вот этого снаряда, потому что неизвестно, куда прилетит. Самого взрыва не страшно. И вот ты знаешь, это, мам, ощущение такое, как будто вокруг меня, а я под колпаком, что не трогает меня ничего. Чувствовала, что закрывают меня вот ангелы, которые меня оберегают. У нас не программы. Героїзм на генному рівні. Вдала відпустка або Як стати на шлюбний рушник. Патріотичний діалог. Живі історії від справжніх героїв.